У нас тут нету. Вы работаете. Да ладно. А вы Мне там, давай, у меня такая работа, скажете, что поднимайте. <свят> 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 это вы по телефону с Леной вы говорили. С Леной, с Леной. Очень приятно. Это Лена, ты <свят> знаешь, тоже часто по телефону <свят> говорила. Да, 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 да. <свят> Знаєте, скільки ми на вас посилок понапідписували? Уже всіх по прізвищах знаємо. Oh, yeah. <схай> Ой, <вам> буде ребята. Я там на не очі, а всі знають. Чесно, як вам сказати, я нікого ніяк не уявляю. Там стільки біди було, що там не треба вже уявляти. Просто голос, так? которые приносят нам люди, которые сортируются сразу же на месте, либо, либо по, по направлениям, либо по, тому ж, по содержанию, вот, а потом уже в зависимости от того, мы формируем куртки, значит, куртки, кому нужны куртки, собираем, отбираем еще раз, потом повторно, это может перебираться несколько раз. Вот, стельки, карематы, это все то, что, практически все то, что нам приносят люди, вот. Здесь у нас обычно склад сигарет. Сигаретам у нас сейчас дефицит огромный. Вот. Хотя это один из самых важных стратегических продуктов, которые требуются постоянно. Вот. А здесь продукты питания, сладости. Ну, сейчас то, что сейчас нужно, это сладости, кофе, чай. Вот. Собственно, больше, больше сейчас Ничего не просят туда на передовую консервами, группами они обеспечены. вот а, а, Потребности у ребят совершенно разные, и мы под них подстраиваемся. Кто-то просит там чашки, пожалуйста, кружки, пожалуйста, мы собираем кружки. Тогда пишем, что вот сейчас нам нужны туда-то и туда-то, там-то там просили. Вот. Одежда, перчатки, что-то покупается, что-то приносят люди, перчатки, носки это, это нужно всегда. Лена, почему ты стала этим заниматься, решила этим заниматься? О, да это больной вопрос. Ну, на самом, на самом деле это потому, что больше всего болела. Вот. Ну, не знаю. Не знаю, кому как. Для меня это больной вопрос. Вот. Дальше. Ой, прошу прощения. Тоже слышать опыт, да? Да, мы тоже ни одного из них не видели, но каждый час, каждый, ну, как, как бы, когда разговариваешь с человеком, уже какой-то образ вырисовывается, да? Мы даже свои, вот у них есть свои позывные, а мы им все равно э, интуитивно придумываем свои. Вот, допустим, вчера приходил Вадик ворона, ну, как его обозвать? Мы его назвали наша птичка. Но Сашу чем мы видели по телевизору, да, его показывали на телеканалах, и поэтому уже как бы образ был, ну, он был тогда с бородой, сейчас он такой красивый, побритый, чистый, ну вообще просто красивый. То, что я заметила, наши ребята действительно красивые ребята, честные ребята. То, что отмечаешь, они смотрят тебе прямо в глаза. Те, которые есть. уже не живы, есть в моем телефоне. Есть они для меня, они для меня живые, Нет. нашла э, статью в интернете. Із, із картинками. От. А тут було посилання на Фейсбук. Теж волонтер, вона з Києва, здається. От. Вона написала, що, будь ласка, допоможіть нам, ті, хто вміє в'язати. Ось і приклад, приклад рукавиць. Ну і далі тут уже у посиланнях потихеньку, по схемам. От. І Що і бабуся буде це в'язати? Да, моя бабуся, взагалі, вона така. Ну як, вона, коли вона знає, що ми з сестрою волонтеримо, і вона каже, чому це у вас каже, якісь сотні там, є ви там волонтери. Я кажу, бачила репортаж по телебаченню, що є бабуси на сотні. Я теж хочу. І вона вже зв'язала кілька пар нашим носків хлопцям у Мукачівський шпиталь. От. Тому зараз я, я її попрошу, принаймні, треба й самій згадати. Я колись теж в'язала, але от. Выходит, что Чтобы. Каждый может Кожна. Кожен, хто має бажання, кожен, хто має можливість, може, якусь. в зону АТО. Вот. Я не буду называть адресатов, я скажу, что это два населенных пункта, которые сейчас в это время одни из самых горячих на карте боевых действий. Это Счастье, город, и это Новогородовка, Донецкой области. Вот. Ребята там очень ждут этого всего в мешках. В мешках много всяких разных полезных вещей, начиная от совершенно простых и Средств гигиены, продуктов питания, сладостей, вот, заканчивая более, более серьезными вещами. Вот, такие как оптика. Вот. Эти э, предметы, эти вещи, они попадут в те районы, откуда ты родом? Да, да. Счастье, это город, практически рядом с которым я жила. Ну, счастье это считается э, частью Луганска. Вот административной. Вот поэтому. Да. Это буквально в двадцати километрах от того места, где я жила. Поехали. Можно. Я еду с нами. Они снимают. Это играемся. Понимаете? Дубль один. Дубль ага. два.